Доброго времени суток! В этом ролике я хочу познакомить вас с энурезным будильником Enuflex. Энурезный будильник Enuflex является разработкой российской компании ООО Reflex Plus и поставляется вот в такой оригинальной упаковке, которая содержит несколько рекламных слоганов, а также информацию о самой компании ООО Reflex Plus. Это прежде всего телефон горячей линии 8 800 777 4567, звонок по России бесплатный, а также адрес сайта и адрес электронной почты компании ООО Reflex Plus. Итак, что же находится внутри? Это прежде всего инструкция. В этой инструкции мы можем найти информацию о том, как подготовить прибор к использованию. Также мы видим здесь некоторые полезные советы, информацию об условиях гарантийного обслуживания и опять-таки контактные данные компании ООО Reflex Plus. Также мы можем здесь найти так называемый календарь сухих ночей и наклейки для этого календаря. Наклейки трех видов. Это дождевые тучки, которые предназначены для тех дней, для тех ночей, когда ребенок проснется в мокрой постели. Другой вид наклеек — это наклейки, на которых солнышко выглядывает из-за тучки. Это для тех случаев, когда ребенок проснется с несколькими каплями мочи на нижнем белье, но при этом постельное белье останется сухим. И, наконец, солнышки для тех случаев, когда ребенок проснется полностью сухим. Ну и, собственно говоря, сам энурезный будильник, который состоит из основного блока и сенсорного датчика. Здесь мы видим прокладку, специальную прокладку, которая исключает разрядку элементов питания во время хранения и транспортировки. Удаляем эту прокладку и подсоединяем датчик. В общем-то, прибор готов к использованию. Основной блок крепится на пижаму или майку в районе ключицы с помощью вот такого незамысловатого зажима. Происходит это вот таким образом. Можно сказать, что крепление достаточно крепкое. Вот, аналогичный зажим имеется на сенсорном датчике. Этот зажим фиксирует датчик на трусиках в месте предполагаемого появления мочи. Вот, при этом ткань трусиков до тех пор, пока она остается сухой, служит изолятором и блокирует включение тревоги. Однако при появлении первых капель мочи будильник должен незамедлительно сработать. Вот таким образом. Надо отметить, что в данном будильнике предусмотрена возможность выбора одного из трех режимов сигнализации. Регулировка происходит внутри отсека
предназначена для элементов питания. И осуществляется эта регулировка путем переключения тумблера. Сейчас тумблер находится в крайнем правом положении в режиме, который называется звук. Дальше мы можем переключить этот тумблер в следующее положение. Это вибрация плюс звук. И, наконец, третий режим, только вибрация. Так, далее в приборе предусмотрена возможность выбора одного из трех сигналов, вариантов сигналов. Для этого мы вернем переключатель в режим звук и установим сигнал номер 1. Далее можем переключить на сигнал номер 2 и на сигнал номер 3. Также в приборе имеется регулировка уровня громкости. Она находится точно так же в отсеке для элементов питания. Как она работает? Каким образом она работает? Сейчас мы ее установим на минимальный уровень. Однократное нажатие увеличивает громкость сигнала на 1 шаг. Еще раз нажимаем. Увеличиваем громкость еще на 1 шаг. Таким образом, в будильнике имеется 3 заранее определенных уровня громкости. Они отличаются друг от друга не радикально, однако эта разница будет существенна ночью, когда отсутствуют посторонние шумы. Таким образом, можно сказать, что регулировка громкости осуществляется не от 0 до максимума, а, скажем так, громкость регулируется в некотором диапазоне от максимальной громкости. В общем-то, это разумно, можно сказать, что это достаточно разумно, так как наша задача разбудить пациента, и слишком тихий сигнал или его отсутствие, в общем-то, не помогут нам это сделать. Соответственно, необходимый уровень сигнала подбирается опытным путем в первой ночи использования. Для выключения тревоги недостаточно простого нажатия на кнопку сброса. После короткой паузы сигнализация снова заработает. Полное отключение тревоги происходит в 2 этапа. Сначала нам необходимо отсоединить сенсорный датчик от мокрого белья и только затем нажать на кнопку «Сброс» на основном блоке. Такой порядок не позволяет ребенку отключить будильник в полусонном состоянии и продолжить спать. Также надо отметить, что на приборе имеется еще один переключатель. Он находится вот здесь. Непосредственно на корпусе прибора отсутствуют какие-либо обозначения, однако в инструкции этот переключатель отмечен как регулятор чувствительности сенсорного датчика. Как наглядно показать работу этого переключателя, я, к сожалению, не придумал. Но в соответствии с инструкцией он позволяет понизить чувствительность сенсорного датчика. Это, безусловно, полезная опция для регионов с повышенной влажностью, а также для пациентов с повышенным потоотделением. Так, попробуем взвесить будильник и замерить его габариты. У нас имеются вот такие весы. Включаем эти весы. И располагаем на них будильник. Итак, вес основного модуля 55 грамм. 55 грамм. Теперь мы берем сенсорный датчик с проводом. Также размещаем его на весах. И видим, что вес его составляет 13 грамм. Дальше замерим габаритные размеры. Высота основного блока
составляет 58 миллиметров с хвостиком. Ширина, скажем так, в самой широкой точке составляет 60 миллиметров с хвостиком. И толщина основного модуля составляет у нас порядка 16 миллиметров. Итак, для того, чтобы, скажем так, наглядно представить себе размер этого будильника, мы можем просто сопоставить его с аналогичными приборами. Для этого мы можем использовать, например, иной раз на будильник Малим. Здесь мы можем увидеть, что эти два будильника абсолютно имеют одинаковый размер. Вот. Также для сравнения мы можем использовать будильник F-Star. И здесь мы видим, что InnoFlex все-таки поменьше, ощутимо поменьше. И, собственно говоря, и поменьше, и потоньше. Итак, что же, подведем итоги. Во-первых, в одноразовом будильнике InnoFlex предусмотрен минимально необходимый набор опций. Разные варианты звукового сигнала, вибросигнал, двухэтапное отключение тревоги. Это так называемый золотой стандарт для одноразовых будильников. Дополнительно к этому минимуму InnoFlex также имеет, во-первых, регулировку громкости сигнала, чтобы исключить избыточную громкость, когда в ней нет необходимости. И, во-вторых, регулировку чувствительности датчика для регионов с повышенной влажностью и пациентов с повышенным потоотделением. Вдобавок ко всему этому функционалу будильник имеет еще и чрезвычайно демократичную цену и годовую гарантию. Итак, иной будильник InnoFlex на данный момент можно назвать безусловным лидером нашего рейтинга. Спасибо за внимание. Ролик снят специально для сайта innorezo.net.